Сама, да, то у меня было стихотворение, называлось «Песня». Вот это как раз на выставке, которую я была. «Песня из дома оконца, та, что осталась в груди. Ты, словно ясное солнце, мне помогаешь в пути. Не открывается все здесь, дом на опушке лесной, ясная милая роща, берег реки голубой. Ты пролетела над миром, в небе горишь, как звезда. Голубем ты всезакрыла в наших сердцах навсегда. Вместе с тобой мы дружили, все за тобой мы шли. Вместе в солдатах мы были в трудные годы войны. Вместе с тобой собирались новые земли пахать. Вместе с тобой отправлялись звездам пути открывать. Песни из дома оконца, та, что осталась в груди. Ты словно ясное солнце, мне помогаешь в пути.